Скучно мне стало. Разобрал пылесос старый, ракета. Сделал себе маленький мангальчик. Ну как мангальчик? Не мангальчик, а такое. Души ради. На костер посмотреть. Как знаете, он дарит тепло, умиротворение. Чисто на обум. Делать было нечего, дело было вечером, как говорится, да. Братишка у нее умер, недавно похоронил его. Место было красивое. Девочка у нас Эвелин скучает теперь по нему. А мы греемся. Так и проходят наши весенние вечера.